Сердце синего кита настолько большое, что человек мог бы проплыть через его артерии. У акул есть иммунитет к большинству болезней, включая рак. Коровы производят больше молока, если слушают музыку. Пчелы общаются друг с другом с помощью танца, показывая, где находятся источники пищи. Колибри – единственные птицы, которые могут летать задом наперед. В мире больше пластиковых фламинго, чем настоящих. Слоны могут распознавать себя в зеркале, что является признаком самосознания. Белые медведи имеют черную кожу под своим белым мехом для поглощения тепла. У тигров не только полосы на шерсти, но и полосатая кожа. Некоторые попугаи могут жить более 80 лет. Не забудьте подписаться на наш канал, чтобы не пропустить новые увлекательные факты.